Всем привет! Вот что будет с вашей стиральной машинкой, если вы не будете чистить лоток и бункер. Бункер забивается остатками порошка, налетом от воды и начинает протекать. Из-за постоянных протечек начинает гнить корпус и увеличивается вибрация. С этой машинкой пришлось повозиться. Все винты и саморезы были сгнившими, поэтому пришлось все высверливать, подготавливать корпус, счищать всю ржавчину и начинать покраску. Дал краске хорошенько высохнуть, устранил протечку и начал собирать. Клиент был очень доволен, когда увидел стиральную машинку после ремонта.